자, 오늘도 우리 기도하고 우리 강의 시작하겠습니다. Начнем с молитвы. 하나님 아버지, 오늘도 새 생명, 새 생활 말씀을 통하여 성경과 신학을 복음적으로 이해하고 붙잡는 시간 되게 하여 주옵소서. Бог сделал так, чтобы сегодня через новую жизнь благую весть мы понимали глубже, чтобы еще глубже понимали Библию и теологию. Помоги нам взяться за завет. 시작하는 시간부터 마치는 시간까지 하나님이 함께 하시며 인도하실 줄 믿사오며 예수 그리스도 이름으로 기도드립니다. 아멘. Бог, мы верим, что от начала до конца Ты пребываешь вместе с нами, даешь нам водительство. Молились именем Иисуса Христа. Аминь. 네. 자, 이 시간은 아홉 번째 시간으로 제목이 기도는 영적인 과학이다. Тема девятой лекции– молитва– это духовная наука. 어, 성경에는 기도에 대한 약속들이 있습니다. В Библии есть обещание о молитве. 마태복음 21장 22절에 이런 말씀이 있어요. Матфея 21, 22. 너희가 기도할 때 무엇이든지 믿고 구하는 것은 다 받으리라 하시니라. И все, чего не попросите в молитве с верою, получите. 하나님은 하나님 자녀의 기도를 들으신다는 것과 또 예수 이름으로 기도할 때 하나님이 들으신다는 사실을 믿고 기도하시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы молились, имея веру в то, что Бог слышит молитву чада Божьего и отвечает. 하나님은 여러분들의 기도를 들으시고 또 응답을 하실 것입니다. Бог непременно услышит вашу молитву и ответит. 누가복음 11장 13절에는 이런 말씀이 있습니다. От Луки 11:13 говорится: 너희가 악할지라도 좋은 것을 자식에게 줄 알거든 하물며 너희 하늘아버지께서 구하는 자에게 성령을 주시지 않겠느냐 하시니라. «Если вы, будучи злы, умеете даяния благие давать детям вашим, тем более Отец Небесный даст Духа Святого просящим у Него». 하나님은 여러분들이 기도할 때 여러분에게 성령 충만 주십니다. Когда вы молитесь, Бог переполняет вас Святым Духом. 그리고 영혼이 잘됨 같이 범사에 잘되고 강건하게 될 것입니다. И также дальше говорится о том, что вы будете здравствовать во всем, как преуспевает ваша душа. 누가복음 18장 7절 8절에는 이렇게 말씀합니다. От Луки 18, 7, 8 говорится: 하물며 하나님께서 그 밤낮 부르짖는 택하신 자들의 원한을 풀어주지 아니하시겠느냐 그들에게 오래 참으시겠느냐 내가 너희에게 이르노니 속히 그 원한을 풀어주시리라. 그러나 인자가 올 때에 세상에서 믿음을 보겠느냐 하시니라. «Бог ли не защитит избранных своих, вопиющих к Нему день и ночь, хотя и медлит защищать их? Сказываю вам, что подаст им защиту вскоре, но Сын Человеческий, придя, найдет ли веру на земле?» 재판관도 밤낮 간구하는 과부의 원한을 들어주는데 의로우신 하나님은 그의 자녀된 여러분들의 기도를 들으십니다. Как судья услышал слова вдовы, таким же образом говорится, что Бог непременно слышит ваши молитвы. 그러므로 말씀에 대한 믿음을 가지고 하나님께 기도하시기 바랍니다. Поэтому я желаю, чтобы вы молились Богу, имея веру в Слово. 예, 성경 한 구절 더 보자면 요한복음 14장 13절에 이렇게 예수님이 말씀했어요. Посмотрим еще одно местописание, это от Иоанна 14:13. 너희가 내 이름으로 무엇을 구하든지 내가 행하리니 이는 아버지로 하여금 아들로 말미암아 영광을 받으시게 하려 함이라. «И если чего попросите у Отца во имя Мое, то сделаю, да прославится Отец в Сыне». 예수 이름은 귀신을 쫓아내는 и름이고요. Имя Иисуса– это имя, которое изгоняет бесов. 또 예수 이름은 병으로부터 치유하는 이름입니다. Имя Иисуса– это имя, которое исцеляет от болезней. 그리고 방금 읽은 말씀처럼 예수 이름은
하나님이 역사하시는 이름입니다. И до этого мы также прочитали, имя Иисуса– это имя, через которое Бог производит свое действие. 그래서 우리가 예수 이름으로 기도하면 하나님이 역사하시고 또 영광을 받으실 것입니다. И поэтому, когда мы молимся во имя Иисуса, тогда Бог производит свое действие, и Бог прославляется. 이처럼 성경은 저와 여러분이 기도에 대한 것이 얼마나 중요한지를 말씀합니다. И Библия нам говорит о важности молитвы. 자, 그럼 두 번째로 저와 여러분이 이렇게 하나님께 기도하면 어떠한 일이 일어날까요? И второе, когда мы будем таким образом молиться Богу, тогда что будет происходить? 기도하면 눈에 보이진 않지만 반드시 일어나는 사실이 있습니다. Когда мы молимся, есть то, что невидимое, но происходит в реальности. 그래서 기도는 영적인 과학이라고 합니다. И поэтому говорится, что молитва– это духовная наука. 여러분이 기도할 때 일어나는 사실이 무엇일까요? А как вы думаете, когда вы молитесь, что происходит? 자, 첫 번째로 성령께서 역사하십니다. Первое– это действие Святого Духа. 사도행전 1장 14절에 감람산에서 내려온 예수님의 제자들이 마가다락방에 모여서 마음을 같이하여 오로지 기도에 힘썼습니다. Деяния 1:14 ученики Иисуса спустились с горы Илион, собрались в горнице Марка, и все пребывали единодушно в молитве и молении. 오순절날이 이르렀을 때 불같은 바람 같은 성령께서 역사하셨습니다. В день Пятидесятницы произошло действие Святого Духа, подобное огню и ветру. 그들은 모두 성령의 충만함을 받고 또 전도문이 열리고 말씀이 성취됐습니다. И в тот день переполнились все Святым Духом, открылись двери проповедования, и исполнилось Божье Слово. 사도행전 13장 1절에서 4절에는 안디옥 교회 교사들이 선교를 앞두고 성령의 인도받도록 함께 기도했습니다. Деяния 13:1-4, перед тем, как выйти на миссионерство, собрались и молились с постом, чтобы получать водительство Святого Духа. 성령께서 그들에게 역사하셔서 확실한 응답부터 받고 시작하는 선교가 되었습니다. Таким образом, Бог произвел свое действие, дал точный ответ, и началось конкретное миссионерство. 사도행전 16장 6절에서 10절에는 아시아로 가는 전도문이 막혔을 때 바울은 성령의 인도를 받도록 기도했습니다. Деяние 16:6-10, когда закрылись двери в Асию, тогда Павел молился за водительство Святого Духа. 하나님은 바울을 마게도냐 쪽으로 인도하셔서 선교의 전환점이 되게 하셨습니다. И тогда Бог направил Павла в Македонию, и тогда произошел в поворотный момент в миссионерстве. 이처럼 성령의 인도받도록 기도하는 여러분들에게 성령께서 바울에게 하신 것처럼 역사하실 겁니다. И поэтому, когда вы будете молиться за водительство Святого Духа, тогда Бог будет производить такое же действие, как в служении Павла. 자, 두 번째로 여러분이 기도하면 천사가 동원됩니다. Второе, когда вы молитесь, мобилизуется воинство ангелов небесных. 사도행전 12장에 보니까 베드로가 잡혀가서 순교당하기 전날에 감옥에 있을 때 교회 성도들은 베드로를 위하여 함께 기도했습니다. Деяние 12:1-10, когда Петра посадили в темницу перед тем, как приговорили его к смерти, тогда церковь, говорится, прилежно молилась. 그날 밤에 하나님은 천사를 보내셔서 감옥에서 베드로를 구원하시고 또 베드로를 죽이려 했던 헤롯은 충이 먹어서 죽게 되었습니다. И тогда Бог произвел действие, ангел Господень отворил двери темницы, Петр был освобожден, и Ирод, который хотел убить Петра, был поражен червями. 이처럼 여러분들이 기도할 때 하나님은 천사를 동원시키셔서 하나님의 뜻을 이루십니다.
Таким образом, когда вы молитесь, тогда Бог мобилизует ангелов и исполняется Божья воля. 히브리서 1장 14절에도 모든 천사들은 섬기는 영으로서 구원받을 상속자를 섬기라고 보내신다고 하셨습니다. К Евреям 1:14 говорится, что ангелы — это служебные духи, посылаемые на помощь тем, которые наследуют спасение. 자, 세 번째로 불신앙이 무너집니다. И третье, когда вы молитесь, разрушается неверие. 빌립보서 4장 6절 7절에 보니까 염려나 걱정 또 불신앙이 막 찾아올 때 하나님께 기도하면 하나님은 여러분들의 마음과 생각을 지켜주십니다. К Филиппийцам 4:6-7, когда к вам приходят какие-то волнения, заботы, беспокойства, если вы будете все это возлагать на Бога, тогда говорится, что Бог будет соблюдать ваши сердца и помышления. 마태복음 12장 28절에 여러분들이 기도하면 성령께서 힘을 주시고 또 불신앙을 가져다주는 귀신의 세력이 떠나갑니다. Матфея 12:28, когда вы молитесь, тогда Бог дает вам силу, и тогда все бесы, которые приносят вам неверие, будут отступать от вас. 그리고 하나님의 나라가 여러분 안에 임하게 됩니다. И тогда Божье Царство будет сходить внутрь вас. 이처럼 우리가 기도할 때 눈에 보이진 않지만 중요한 일이 일어나는데 성령께서 역사하시고 천사가 동원되며 불신앙이 무너지는 것입니다. Таким образом, когда мы молимся, происходят невидимые важные действия, а именно происходит действие Святого Духа, мобилизация ангелов и разрушение неверия. 영국에서 철로 역정을 쓴 존 버년이라는 사람은 기도에 대해서 이렇게 말했습니다. В Англии, значит, был Джон Бонниан, который написал «Путешествие пилигрима». Он сказал: 기도는 영혼의 방패요 사탄을 향한 채찍이다. он сказал, что молитва — это, значит, щит для человека, и также молитва — это как кнут, который изгоняет бесов. 여러분의 기도는 영혼을 흑암 세력의 공격으로부터 막는 방패가 됩니다. Поэтому вот когда вы молитесь, вы защищаете свой дух от тьмы, которая действует. 그리고 여러분들의 기도는 흑암 세력을 무찌르는 채찍이 될 것입니다. И также ваша молитва — это кнут, который изгоняет тьму. 자, 그럼 세 번째로 우리가 기도를 그러면 어떻게 하면 될까요? И третье, как тогда молиться? 첫째로 하나님과 나와의 시간을 가져야 합니다. Первое, у нас должно быть время общения меня с Богом. 하나님과 나만의 단둘이 있는 시간을 갖는 것입니다. То есть у нас должно быть мое время общения с Богом. 이 시간을 약속된 시간 그리고 정기적인 시간이라고 해서 정시기도라고 합니다. Это время в определенное время, в назначенное время. И поэтому эта молитва называется молитвой в определенное время. 그리고 이 시간에 하나님의 은혜와 힘을 얻는다 그래서 서밋 타임이라고도 합니다. И так как в это время мы обретаем силу и Божью благодать, поэтому это время также называют временем саммита. 다니엘 6장 10절에 다니엘은 하루에 3번씩 예루살렘을 향하여 하나님과 나와의 시간을 가졌습니다. Даниил 6:10 говорится, что у Даниила было время общения с Богом, и поэтому 3 раза в день, открыв окна в сторону Иерусалима, он пребывал в молитве. 그래서 우상의 나라 바벨론에서도 영적으로 무너지지 않고 승리할 수 있었습니다. И поэтому в Вавилоне, в стране идолов, он не пришел к падению, но он победил. 예수님도 마가복음 1장 35절에 새벽마다 일찍 일어나셔서 한적한 곳으로 가셔서 기도함으로써 하루를 시작하셨습니다.
От Марка 1:35 также говорится, что Иисус вставал рано утром, удалялся в пустынное место и начинал день с молитвы. 다윗도 시편 5편 3절에 보니까 하루의 시작을 기도로 시작했어요. И также Давид, если вы прочитаете Псалтырь 5:4, то увидите, что день он начинал с молитвы. 또 시편 17편 3절에 보니까 다윗은 하루의 마무리도 기도로 마무리했습니다. И Псалтырь 16:3 Давид также завершал день с молитвой. 아침 기도는 축복의 열쇠고 또 밤의 기도는 보호의 자물쇠입니다. А утром, когда вы молитесь, тогда утренняя молитва– это ключ к благословениям, а вечерняя молитва– это ключ, который закрывает этот замок. 여러분이 하루의 시작을 기도로 한다면 그것은 하나님의 축복을 여는 열쇠가 될 것입니다. То есть, когда вы утром молитесь, тогда вы, значит, как открываете ключом к благословениям. 또 여러분이 하루의 마무리를 기도로 하면 그것은 흑암의 공격으로부터 보호하는 자물쇠가 될 것입니다. А вечером, получается, когда вы молитесь, тогда это замок, который защищает от тьмы, которая вас атакует. 자, 둘째로 기도의 사람들과 함께 기도해야 됩니다. И второе, нужно молиться вместе с людьми молитвы. 그래서 이 기도를 합심 기도라고 합니다. Это единодушная молитва. 마태복음 18장 19절에서 20절에 보면 두세 사람이 예수님의 이름으로 모여 기도하면 주님도 그들과 함께 하시며 응답하십니다. Матфея 18, 19, 20. Где двое или трое соберутся во имя Мое, я посреди них. 기도하는 사람들과 함께 말씀을 붙잡고 예수 이름으로 기도하시기 바랍니다. Поэтому я желаю, чтобы вы молились во имя Иисуса Христа вместе с людьми веры, с людьми, которые молятся. 하나님은 이렇게 함께 기도하는 여러분들과 함께 하시며 또 역사하실 것입니다. А Бог пребывает вместе с людьми, которые молятся вместе и производят свое действие. 사도행전 1장 14절에 초대교회 제자들이 합심으로 기도했을 때 오순절날 성령의 충만함을 받았습니다. Деяние 1:14, когда ученики молились единодушной молитвой, в день Пятидесятницы увидели действие Святого Духа. 또 사도행전 12장에 베드로가 옥에 갇혔을 때 교회가 합심 기도해서 하나님의 역사를 체험한 것입니다. Деяние 12 глава, когда Петр был брошен в темницу, тогда церковь прилежно молилась единодушной молитвой, и тогда смогли испытать Божье действие. 그래서 여러분들 혼자 있을 때도 기도 승리하고 또 기도하는 자들과 함께 기도도 승리하시기 바랍니다. Поэтому я желаю, чтобы, находясь наедине с собой в молитве, вы побеждали. И также, находясь с людьми веры, с людьми молитвы, вы вместе молились и побеждали. 여러분은 예수님이 그리스도라는 정확한 복음을 가진 자들입니다. Вы люди, которые обладают точной благовестью Иисуса Христа. 정확한 복음을 가진 여러분은 이제 기도의 힘을 얻어야 됩니다. Так как вы обладаете точной благовестью Иисуса Христа, теперь вам нужно обрести силу молитвы. 그러면 흑암의 권세는 무너지고 전도의 응답까지 이어지게 될 것입니다. И тогда тьма будет сокрушаться, и тогда вы получите ответ в проповедовании. 그러므로 정확한 언약 붙잡고 기도하는 전도자 모두 되시기를 주님의 이름으로 축원합니다. Именем Господа я благословляю, чтобы вы были благовестниками, которые молятся, держась за точный завет. 자, 기도하고 첫 번째 시간 마치겠습니다. Помолимся и закончим первую лекцию. 하나님 우리에게 기도의 축복을 주심을 감사드립니다. Бог, благодарим Тебя за то, что даровал нам благословение молитвы. 혼자 있을 때 기도 승리하고
또 기도의 사람들과 합심기도도 승리하는 우리 모두 되게 하여 주옵소서. Благослови нас, чтобы, находясь наедине с собой, мы побеждали в молитве, чтобы, находясь вместе с людьми молитвы, мы могли побеждать все вместе. 성령께서 역사하시며 천사가 동원되며 우리에게 있는 불신앙이 무너지게 하여 주옵소서. Сделай так, чтобы произошло действие Святого Духа, мобилизовались ангелы, чтобы произошло разрушение нашего неверия. 예수 그리스도 이름으로 기도드립니다. 아멘. Молись именем Иисуса Христа. Аминь. Щенын 열 번째 시간 제목은 예배하는 생활입니다. 10-я лекция, тема 10-й лекции «Жизнь в поклонении». 이 시간을 통해서 우리 예배의 대상과 또 예배의 자세, 또 예배의 내용에 대해서 같이 나누겠습니다. Сейчас будем вместе говорить об объекте поклонения, то есть объекте богослужения, о том, в какой позе, позиции мы должны преподносить богослужение, и также будем говорить о содержании богослужения. 예배의 대상은 첫 번째로 예배의 대상은 누구일까요? Как вы думаете, кто является объектом богослужения? Первое. 예배의 대상은 하나님이시며 또 우리를 위해 대속하신 예수 그리스도이십니다. Объекты поклонения– это Бог, и второе– это Иисус, который ради нас принес себя в жертву. 요한계시록 4장 8절에 이런 말씀이 있습니다. Откровение 4:8 говорится: 거룩하다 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 주 하나님 곧 전능하신 이여 전에도 계셨고 이제도 계시고 장차 오실 이시라. «Свят, свят, свят Господь, Бог Вседержитель, который был, есть и грядет». 예배의 대상은 전능하신 주 하나님이십니다. Объект поклонения– это Господь, Бог Вседержитель. 요한계시록 4장 11절에는 우리 주 하나님이여 영광과 존귀와 권능을 받으시는 것이 합당하오니 주께서 만물을 지으신지라. Откровение 4:11. «Достоин Ты, Господи, приять славу и честь и силу, ибо Ты сотворил все, и все по Твоей воле существует и сотворено». 우리가 드리는 예배의 대상은 만물을 지으신 주 하나님이십니다. Объект нашего поклонения– это Бог, который сотворил все. 또 요한계시록 5장 9절에는 이렇게 말씀합니다. Дальше Откровение 5:9 говорится: 일찍이 죽임을 당하사 각 족속과 방언과 백성과 나라 가운데에서 사람들을 피로 사서 하나님께 드리시고 «И поет новую песнь, говоря: достоин Ты взять книгу и снять с нее печати, ибо Ты был заклан, и кровью Своей искупил нас Богу из всякого колена, языка и народа и племени». 이렇게 예배의 대상은 우리를 피로 구원하신 하나님이십니다. Это Откровение 5:9 говорится о том, что объект нашего поклонения– это Бог, который кровью Своей искупил нас. 요한계시록 5장 12절에는 죽임을 당하신 어린 양은 능력과 부와 지혜와 힘과 존귀와 영광과 찬송을 받으시기에 합당하도다. Откровение 5:12 говорится: «Которые говорили громким голосом: достоин агнец закланный принять силу и богатство, и премудрость, и крепость, и честь, и славу, и благословение». 이렇게 예배의 대상은 죽임을 당하신 어린 양 되시는 예수 그리스도가 우리가 드리는 예배의 대상입니다. Объект поклонения– это Иисус Христос, который является закланным агнцем. 그러므로 우리는 우리를 구원하신 하나님께 예배를 드리는 것입니다. Мы с вами преподносим богослужение Богу, который даровал нам спасение. 자, 그러면 두 번째로 예배의 자세는 어떻게 해야 될까요? Второе, тогда в какой позе, в какой позиции мы должны преподносить богослужение? 우리는 하나님께 예배 드릴 때 세 가지의 자세를 가져야 됩니다. А когда мы преподносим богослужение, мы должны занять 3 позиции. 첫 번째로 우리의 마음이 하나님 중심이 돼야 됩니다.
Первое, наше сердце должно сосредоточиться только на Боге. 내 생각, 또 내 소원, 내 경험 등 내가 중심되는 예배는 올바른 예배의 자세가 아닙니다. А если мы будем сосредоточены на своих мыслях, на своих желаниях, на опыте и на всем прочем, что касается нас, то это неправильное богослужение. 하나님의 언약, 그리스도가 주인된 예배가 되어야 됩니다. На богослужении хозяином должен быть Христос, Божий завет. 하나님이 주시는 말씀을 붙잡는 예배가 되어야 됩니다. На богослужение нужно взяться за слово от Бога. 내 뜻이 아니라 하나님의 뜻을 구하는 예배가 바로 하나님 중심의 예배입니다. А когда на богослужении мы ищем Божьей воли, а не своей, тогда на богослужении мы сосредотачиваемся только на Боге. 하나님은 이러한 예배를 통해서 역사하시며 축복하십니다. А Бог производит действия, дает благословения именно на таких богослужениях. 자, 두 번째 자세는 하나님께 영과 진리로 예배를 드려야 합니다. А второе, мы должны преподносить богослужения в духе и истине. 요한복음 4장 23절에 보면 하나님은 하나님께 영과 진리로 예배드리는 자를 찾으신다고 하셨습니다. От Иоанна 4:23 говорится, что Бог ищет себе истинных поклонников, которые преподносят богослужения в духе и истине. 영으로 드리는 예배가 뭐냐면 성령 충만을 얻는 기도 속에서 드리는 예배예요. А что значит богослужение в духе? Это значит богослужение в молитве о переполнении Святым Духом. 진리로 드리는 예배란 진리 대신 그리스도가 주인 되시는 예배입니다. А что значит богослужение в истине? Это значит, что хозяином богослужения должен быть Христос, который является истиной. 창세기 4장에서 아담의 두 아들 가인과 아벨이 하나님께 제사를 드렸습니다. Бытие 4 глава, два сына Адама, Каин и Авель, преподнесли богослужение Богу. 하나님은 가인의 제사를 받지 않으시고 아벨의 제사만 받으셨습니다. И говорится, что Бог не принял богослужение, то есть не принял жертву Каина, но принял жертву Авеля. 그 이유에 대해서 히브리서 11장 4절 5절에 나와 있습니다. И дальше говорится к Евреям 11, 4, 5. 하나님께 드린 예물이 바로 그 증거라 그랬어요. То, что свидетельством истинного богослужения является жертва, принесенная ему. 가인은 피제사를 드리지 않았고 아벨은 피제사를 드렸기 때문입니다. Почему? Потому что Каин, значит, он не принес кровную жертву, а Авель принес кровную жертву. 피제사는 그리스도의 언약을 붙잡은 예배를 의미합니다. А что значит кровная жертва? Это значит, что он преподнес богослужение, взявшись за завет Христа. 그리스도를 놓친 예배는 아무리 화려해도 하나님이 받지 않으십니다. А богослужение, в котором нет Христа, каким бы ни было шикарным, прекрасным, Бог не принимает. 그러나 그리스도를 붙잡은 예배는 하나님이 영광 받으십니다. А когда мы преподносим богослужение, взявшись за Христа, тогда Бог прославляется. 그러므로 여러분들의 예배가 기도 속에서 하나님 주시는 힘을 얻고 그리스도를 붙잡는 시간이 되시기 바랍니다. Поэтому я желаю, чтобы когда вы преподносите богослужение, чтобы вы обретали силу и чтобы вы держались за Христа. 자, 세 번째 예배의 자세는 말씀을 붙잡는 예배가 되어야 됩니다. А третье, во время богослужения надо держаться только за Божье Слово. 전도서 5장 1절에 이렇게 말씀합니다. Экклесиаст 5:1 говорится: 하나님의 집에 들어갈 때 가까이 하여 말씀을 듣는 것이 우매한 자들이 제물을 드리는 것보다 낫다고 했습니다.
А в русской Библии это Экклесиаст 4:17. «Наблюдай за ногою твоей, когда идешь в Дом Божий, и будь готов более к слушанию, нежели к жертвоприношению, ибо они не думают, что худо делают». 하나님은 예배를 통해 말씀을 듣고 붙잡는 자의 예배를 기뻐 받으십니다. Бог с радостью принимает богослужение того человека, который держится за Божье Слово. 그래서 말씀을 붙잡는 예배는 성공된 예배라고 할 수 있습니다. И можно сказать, что когда вы преподносите богослужение, держась за Божье Слово, то вы, значит, достигаете успеха. 예배 때 그냥 와서 앉아 있다가 가는 거는 예배의 성공이 아니지만 예배를 통해 하나님의 말씀을 붙잡는다면 그 예배는 성공한 예배라고 할 수 있어요. А если вы приходите на богослужение и просто так уходите, это не есть истинный успех на богослужении. Но если вы приходите на богослужение, держась за Божье Слово, это есть истинный успех на богослужении. 누가복음 10장에서 예수님은 나사로의 집을 방문했습니다. От Луки 10 глава Иисус пришел в дом Лазаря. 나사로의 두 여동생 중에 언니 마르다는 예수님을 위해 대접하기 위해 바쁘게 움직였습니다. Значит, в доме Лазаря было его две сестры. И получается, вот Марфа, она, значит, была занята только служением ради Иисуса, его обслуживанием. 내 동생 마리아는 예수님의 말씀을 듣는 일에 집중했습니다. А Мария была только сосредоточена на том, что слушала слово Иисуса. 마르다 입장에서는 동생 마리아가 일을 돕지 않고 노는 것처럼 보여서 예수님께 마리아에게 자기의 일을 돕도록 말해달라고 했습니다. Марфа, она была настолько этим занята, что вот служила, и ей показалось, что Мария ей не помогает, что она ничего не делает. И поэтому она пошла к Иисусу и сказала, чтобы он сказал Марии, чтобы она помогла ей. 그때 예수님은 마르다에게 마리아는 좋은 선택, 빼앗기지 않는 선택을 한 것이라고 하셨어요. И тогда Иисус сказал Марфе, что Мария, значит, сделала правильный выбор, выбор, который никто у нее не отнимет. 물론 우리는 교회 안에서 일을 해야 될 부분이 많지만 항상 가장 중요한 거, 예배에서 말씀을 붙잡는 거는 놓치지 않길 바랍니다. Конечно, в церкви у нас очень много дел, которые мы должны делать, но я желаю, чтобы во время богослужения самое главное, вы не упускали Божье Слово. 예수님은 예배에서 말씀 붙잡는 것이 좋은 선택이며 빼앗기지 않는 선택이라고 한 것입니다. Вот Иисус сказал про богослужение Марии, что она сделала правильный выбор, что это у нее не отнимется. 우리는 이렇게 예배를 통해서 세 가지의 자세를 갖춰야 될 것입니다. Поэтому на богослужение мы должны занять такие три позиции. 자, 세 번째로 그럼 예배의 내용은 무엇일까요? И третье, в чем заключается содержание богослужения? 예배에는 네 가지 내용이 있어요. В богослужении 4 содержания. 첫째는 찬송입니다. Первое– это хвала. 히브리서 13장 15절에 이렇게 말씀합니다. К Евреям 13:15 говорится: 그러므로 우리는 예수로 말미암아 항상 찬송의 제사를 하나님께 드리자. 이는 그 이름을 증언하는 입술의 열매니라. «Итак, будем через него непрестанно приносить Богу жертву хвалы, то есть плод уст, прославляющих имя Его». 찬송이란 예수 이름을 증언하는 입술의 열매입니다. Хвала– это плод уст, прославляющих имя Господа. 하나님은 구원받은 성도의 찬양을 통해서 영광을 받으십니다. Через хвалу спасенных Божьих чад прославляется сам Бог. 여러분이 예배 시간에 찬양을 부르는 것을 통해서 하나님이 기뻐하시고 영광 받으신다는 사실을 늘 기억하며 찬양하시기 바랍니다.
Я желаю, чтобы вы всегда помнили о том, что когда вы прославляете, тогда прославляется Бог. 자, 둘째는 기도입니다. А второе содержание богослужения– это молитва. 요한계시록 8장 3절 4절에 우리가 예배 시간에 기도할 때 천사가 동원돼서 금대접에 향을 담아서 하나님께 전달한다고 했습니다. Откровение 8:3-4, где говорится о том, что когда мы молимся, тогда ангелы Божии берут эти молитвы в золотые кадильницы и возносят к Богу. 요한계시록 5장 8절에 보면 그 금대접에 담긴 향이 뭐냐면 성도들의 기도라 그랬습니다. Откровение 5:8 говорится о том, что вот этот аромат, который в этих золотых кадильницах, есть молитва верующих. 그래서 예배 시간에 여러분들의 기도는 하나님이 들으시고 응답하신다는 사실을 믿으시기 바랍니다. Поэтому я желаю, чтобы вы верили в то, что когда вы молитесь на богослужении, тогда Бог слышит вашу молитву и отвечает. 자, 세 번째는 말씀입니다. А третье– это слово. 시편 78편 1절에 이렇게 말씀합니다. Так, Псалтырь 77:1. 내 백성이여 내 율법을 들으며 내 입의 말에 귀를 기울일지어다. «Внимай, народ мой, закону моему, преклоните ухо ваше к словам уст моих». 하나님은 예배 시간에 하나님의 말씀을 듣고 귀를 기울이라고 하십니다. Говорится о том, что когда вы молитесь, тогда Бог слышит вас. 우리가 예배 시간에 하나님의 말씀을 들을 때 우리의 믿음도 자라나게 될 것입니다. И когда мы молимся, держась за слово, тогда возрастает наша вера. 느헤미야 8장에 보니까 유다 백성들이 모였을 때 에스라가 그들 앞에서 하나님의 말씀을 읽고 말씀을 전했습니다. В Неемии, в 8 главе, 8-10 стихе говорится, что Ездра перед всем собранием читал Божье Слово, и народ слушал его. 하나님의 말씀을 백성들이 듣다 보니까 왜 우리가 이렇게 고통스러웠는가 이유를 알게 됐어요. А когда народ слушал Слово Божие через Ездру, тогда он начинал понимать, почему претерпевает такие страдания. 군사력이 약해서 우리가 고통스러운 게 아니라 언약을 놓쳤기 때문에 이렇게 된 거구나 알고 나서 백성들은 회개와 은혜의 눈물을 막 흘렸습니다. И после того, как народ понял, что страдает не из-за слабости военной мощи, а из-за того, что упустили завет, тогда народ начал каяться и плакать. 그때 그 자리에 있었던 총독 느헤미야가 이제 슬퍼하지 말고 기뻐해라. 여호와로 인하여 기뻐하는 것이 너희의 힘이니라 이렇게 말했습니다. И тогда вот Неемия, он, значит, сказал, что не печальтесь и не плачьте, потому что весь народ плакал, и поэтому вот они их так утешали. 이렇게 우리가 예배 시간에 복음의 말씀을 듣다 보면 회개의 눈물을 흘리게 되고 기쁨의 웃음을 갖게 되는 것입니다. Поэтому, когда мы держимся за Божье Слово, тогда мы приходим к покаянию, и тогда приходим к таким радостным моментам. 성도들은 한 주간 동안 세상에서 치열하게 살고 또 수고하고 무거운 짐을 지고 살다가 주일날 교회에 와서 예배드립니다. Вот верующие на протяжении всей недели живут, трудятся, чем-то обременены, а потом в воскресенье приходят на богослужение. 그들에게 필요한 거는 복음의 생명의 말씀이 필요한 거잖아요. Такие верующие в чем нуждаются? Они нуждаются в слове жизни. 그들에게 복음이 아닌 율법주의로 정죄하는 메시지 하는 거는 옳지 않은 것입니다. И неправильно будет, если таким людям будет провозглашаться послание с точки зрения закона. 복음의 말씀을 들으면서 다시 영적으로 힘을 얻고
삶이 회복되고 이렇게 돼야 되는 것입니다. Нужно провозглашать евангельское послание, чтобы такие верующие обретали силу, чтобы их жизнь восстанавливалась. 그래서 어떠한 무슨 장례 예배, 뭐 부활절 예배, 어떤 절기 예배라도 항상 복음의 말씀이 선포돼야 되는 것입니다. И поэтому, какое бы это ни было богослужение, пусть это богослужение в честь похорон или в день Пасхи, всегда надо провозглашать евангельское послание. 이처럼 우리는 예배 시간에 하나님의 말씀을 잘 듣고 또 말씀에 순종할 수 있어야 됩니다. Во время богослужения мы должны внимательно слушать Божье Слово и проявлять послушание. 자, 네 번째는 헌금입니다. Четвертое содержание богослужения– это пожертвование. 잠언 3장 9절 10절에 이렇게 말씀합니다. Притчи 3, 9, 10 говорится: 내 재물과 내 소산물의 처음 익은 열매로 여호와를 공경하라. 그리하면 내 창고가 가득히 차고 내 포도즙 틀에 새 포도즙이 넘치리라. «Чти Господа от имения твоего и от начатков всех прибытков твоих, и наполнятся житницы твои до избытка, и точила твои будут переливаться новым вином». 하나님께 헌금 중심으로 경제 생활을 하는 성도는 하나님이 부족하지 않도록 가득하고 넘치도록 하실 것입니다. Бог будет благословлять до избытка, переливать новым вином тех верующих, которые ведут верующий образ жизни, сосредоточенно на пожертвовании. 왜 우리의 경제가 헌금 중심의 경제가 되어야 될까요? То есть, когда будут сосредоточены на финансах, сосредоточены на пожертвовании, а почему мы должны так делать? 예수님께서 마태복음 6장 21절에 내 보물이 있는 곳에 내 마음도 있다고 말씀했습니다. Потому что Иисус, Матфея 6:21, сказал, что где сокровище ваше, там будет и сердце ваше. 헌금 중심이라는 것은 곧 교회 중심, 예배 중심, 곧 하나님 중심이기 때문입니다. А если мы сосредоточены на пожертвовании, это значит, мы сосредоточены на церкви, то есть мы сосредоточены на Боге. 하나님은 그러한 자의 가정과 또 산업과 경제를 지켜주시며 축복하실 것입니다. И Бог будет благословлять семью, бизнес, финансы такого верующего. 말라기 3장 10절에도 온전한 11조를 드리는 자는 하나님께서 하늘 문을 열고 복을 쌓을 곳이 없도록 부어주신다 그랬어요. Малахия 3:10. Бог говорит: принесите все десятины в дом хранилища. Не открою ли я для вас отверстий небесных, не залью ли на вас благословения до избытка? 저도 어린이 때부터 부모님이 항상 용돈에서부터 11조 성공하는 것을 아주 교육을 철저히 받았습니다. С самого детства меня научили так, что с карманных расходов я обязательно должен откладывать на пожертвования. 그래서 지금까지 11조를 한 번도 안 한 적이 없이 늘 해왔어요. И до сегодняшнего дня не было ни разу такого, чтобы я не приносил десятину. 뭐 부자는 아니지만 하나님이 가정과 또 우리 경제와 또 교회를 지켜주고 축복하는 것을 체험하고 있습니다. И, конечно, я не стал богачом, но я на своем личном опыте вижу, что Бог благословляет мою семью, финансы, церковь. 이처럼 예배 시간에는 네 가지로 구성됩니다. Таким образом, богослужение делится на 4 части. 찬송과 또 기도와 말씀과 헌금. Это хвала, молитва, слово и пожертвование. 이 중에 우리가 하나님께 드리는 게 세 가지인데 찬송과 기도와 헌금이에요. 3 части– это то, что мы преподносим Богу. Это хвала, молитва и пожертвование. 그리고 하나님께 받는 것이 한 가지인데 말씀입니다.
А от Бога мы получаем только одно – это Слово. 예배 때마다 하나님께 세 가지를 잘 드리고 한 가지를 잘 받으시기를 주님의 이름으로 축원합니다. Именем Господа я благословляю вас, чтобы во время богослужения вы очень хорошо, правильно могли посвящать что-то Богу, отдавать вот эти три вещи, и чтобы вы могли принимать одно – это Божье Слово. 예, 기도하고 두 번째 시간 마치겠습니다. Помолимся и завершим вторую лекцию. 하나님 아버지, 매주마다 예배 승리하는 전도 제자들 되게 하여 주옵소서. Бог, Ты благослови нас, чтобы мы были благовестниками, которые побеждают на каждом богослужении. 예배 승리를 통하여 날마다 기도 생활도 승리하게 하시고 Через победу на богослужении помоги нам каждый день одерживать победу в молитве. 예배 승리를 통하여 이들의 교회와 산업에도 하나님이 축복하시며 Через победу на богослужении Бог благослови церкви и бизнес. 예배 승리를 통하여 전도와 선교의 응답도 받게 하여 주옵소서. Через победу на богослужении Бог даруй ответ в проповедовании и миссионерстве. 예수 그리스도 이름으로 기도드립니다. 아멘. Молились именем Иисуса Христа. Аминь. Шинын сиган сипун. 네, 11번째 시간 제목은 말씀과 함께하는 생활입니다. Тема 11 лекции «Пребывание в Божьем Слове». 이 시간은 성경의 의미와 또 성경의 내용과 성경을 읽어야 할 이유에 대해서 같이 나누겠습니다. А сейчас будем говорить о том, что такое Библия, о содержании Библии и зачем читать Библию. 자, 첫 번째로 성경은 무엇일까요? Первое, что такое Библия? 성경은 우리의 영혼의 양식입니다. Первое, Библия– это питание для нашего духа. 베드로전서 2장 2절에 이렇게 말씀합니다. 1 Петра 2:2 говорится: 갓난 아기들 같이 순전하고 신령한 젖을 사모하라. 이는 그로 말미암아 너희로 구원에 이르도록 자라게 하려 함이라. «Как новорожденные младенцы, возлюбите чистое словесное молоко, дабы от него возрасти вам во спасение». 또 마태복음 4장 4절에는 이렇게 말씀합니다. Матфея 4:4 говорится: 사람이 떡으로만 살 것이 아니요 하나님의 입으로부터 나오는 모든 말씀으로 살 것이니라. «Не хлебом одним будет жить человек, но всяким словом, исходящим из уст Божьих». 우리의 몸도 음식을 먹지 않으면 약해지고 병들게 됩니다. Наше физическое тело, если мы не будем питаться, оно тоже будет ослабевать и заболевать. 우리의 영혼도 성경 말씀을 놓쳐버리면 영적으로 약해지고 병들게 됩니다. И даже наш дух, если не будет получать духовное питание, тогда тоже будет ослабевать духовно и заболевать. 영적 상태가 무너지면 마음도 생각도 우리 육신까지도 안 좋은 영향을 받게 됩니다. А если мы будем болеть духовно, тогда будет болеть наша душа, наши мысли, наша плоть. 몸이 있기 때문에 음식을 먹어야 하듯이 영혼이 있기 때문에 말씀을 꼭 듣고 읽고 붙잡아야 하는 것입니다. Так как у нас есть плоть, мы должны питаться. И таким же образом наш дух должен питаться духовным словом. Поэтому мы должны читать Божье Слово, должны держаться за это Слово. 또한 성경은 하나님의 말씀입니다. Библия – это Божье Слово. 디모데후서 3장 16절에 보면 모든 성경은 하나님의 감동으로 된 것이다 그랬어요. 2 Тимофею 3:16 говорится: «Все Писание Бога духновенно». 세상의 수많은 책들은 사람이 쓴 것들이지만 성경은 하나님의 감동으로 쓰여진 하나님의 말씀입니다.
В этом мире очень много книг, написанных людьми, но только Библия написано, что написано под вдохновением Бога. Все Писание богодухновенно. 이사야 34장 16절에는 이렇게 말씀합니다. Исайя 34:16. 너희는 여호와의 책에서 찾아서 읽어보라. 이것들 가운데서 빠진 것이 하나도 없고 제짝이 없는 것이 없으리니 이는 여호와의 입이 이를 명령하셨고 그의 영이 이것들을 모으셨음이라. Отыщите в книге Господней, прочитайте, ни одно из сих не преминет прийти, и одно другим не заменится, ибо сами уста его повелели, и сам дух его соберет их. 모세 또 다윗, 바울 등 사람이 쓴 것이지만 그들의 생각으로 쓴 것이 아닙니다. Моисей и Павел тоже писали Библию, но все, что они писали, не было написано по их мыслям. 하나님의 영이 감동하셔서 성경을 기록하게 하신 것입니다. Говорится, что Бог вдохновил их, и поэтому они написали Библию. 이처럼 성경이 뭐냐면 하나님의 말씀이며 우리 영혼의 양식이라고 할 수 있는 것입니다. Таким образом, что такое Библия? Библия– это Божье Слово, и это есть духовное питание. 자, 두 번째로 성경의 줄거리입니다. И второе– это основная суть Библии. 성경의 줄거리가 있는데 5가지로 정리할 수 있어요. Основная суть Библии состоит из 5 пунктов. 첫째로 하나님의 창조입니다. Первое– это Божье сотворение. Божье сотворение. 창세기 1장 1절에 하나님이 말씀으로 천지를 창조하셨어요. Бытие, 1 глава, говорится, что Бог творил, созидал словом. 하나님이 말씀으로 모든 동물, 식물을 다 창조하신 겁니다. Бог сотворил словом всех животных и все растения. 근데 창세기 1장 27절에 사람만 하나님의 형상대로 창조하셨습니다. Бытие 1:27. Только человека Бог сотворил по своему образу. 자, 두 번째는 뭐냐면 인간의 타락입니다. Второе– это грехопадение человека. 하나님과 인간과의 맺은 언약인 선악을 알게 하는 나무의 실과를 인간이 먹었습니다. Говорится о том, что Бог нарушил завет, который был заключен между Богом и человеком. Это завет дерева познания добра и зла. 그 결과 인간은 하나님을 떠나 죄 가운데 빠지고 마귀에게 장악된 존재가 되었습니다. А в результате человек отделился от Бога, впал в грех и стал находиться под управлением дьявола. 하나님은 그러한 인간을 멸망시키지 않으시고 구원의 길을 주셨어요. Но Бог не привел такого человека к погибели, но открыл путь спасения. 범죄하고 하나님을 떠났을 때 창세기 3장 15절에 뱀의 머리를 상하게 하시는 여자의 후손 언약을 구원의 길로 주셨습니다. Когда человек совершил преступление, когда отделился от Бога, тогда Бог дал ему Бытие 3:15, семя жены, которая придет и поразит сатану в голову. То есть Бог открыл путь спасения. 애굽에서 노예 생활하고 있을 때 출애굽기 3장 18절에 피 제사를 구원의 길로 주셨습니다. А также, когда народ находился в рабстве в Египте, Бог дал завет жертвы крови, исход 3:18. 바벨론의 포로가 되었을 때 이사야 7장 14절에 처녀가 잉태하여 낳을 이름 임마누엘을 구원의 길로 주셨습니다. И Исайя 7:14, когда народ находился в плену Вавилона, тогда Бог дал путь спасения, это Эммануил. Говорится, что семя что родит и наречет его именем Эммануил. 이처럼 하나님은 구약에 오실 그리스도에 대한 말씀을 주심으로 구원받게 하신 거예요. Таким образом, в Ветхом Завете Бог дал слово о грядущем Христе и даровал спасение. 자, 세 번째로 예수님의 완성입니다.
Третье– это завершение Иисуса. 구약에 약속하신 그리스도가 이 땅에 오셨는데 그분이 바로 예수님입니다. Христос, о котором было обещание в Ветхом Завете, пришел на эту землю. Это Иисус. 요한복음 19장 30절에 예수님께서 십자가에서 다 이루셨습니다. От Иоанна 19:30 Иисус на кресте провозгласил, что все совершилось. 이는 예수님이 그리스도의 사역을 완성하신 것입니다. Таким образом, Иисус завершил служение Христа. 예수님께서 십자가에서 하나님을 만나는 새롭고 살 길을 여셨습니다. Иисус на кресте открыл новый путь жизни. 예수님께서 십자가에서 피 흘리심으로 우리의 죄를 대속하셨습니다. Иисус на кресте пролил свою кровь и искупил все наши грехи. 예수님이 십자가에서 죽으심으로 죽음의 세력을 잡은 마귀의 권세를 깨뜨리신 것입니다. Смертью на кресте Иисус сокрушил державу смерти, которая была в руках дьявола. 자, 네 번째는 교회를 통한 구원의 역사입니다. Четвертое– это действие спасения через церковь. 하나님은 그리스도의 복음을 온 세상에 전파하는 사명을 교회에 주셨습니다. Бог дал призвание распространять Евангелие Христа через церковь. 사도행전 1장 8절에 오직 성령이 임하시면 권능받고 땅끝까지 내 증인이 되리라 말씀하셨습니다. Деяние 1:8. Вы примите силу, когда сойдет на вас Дух Святой, и будете мне свидетелями до края земли. 사도행전 1장 14절에 제자들은 그 말씀 붙잡고 마음을 같이하여 오로지 기도에 힘썼습니다. Деяние 1:14. Ученики, взявшись за это слово, пребывали в единодушной молитве и молении. 사도행전 2장에 그들이 성령의 충만함을 받고 성령의 역사하심으로 교회가 시작된 것입니다. Деяние 2 глава. Ученики переполнились Святым Духом и увидели действие Святого Духа. Таким образом началась церковь. 그래서 초대교회부터 시작돼서 지금 저와 여러분들의 교회는 세계복음화의 사명을 가지고 하나님의 인도를 받는 것입니다. Все началось с ранней церкви, и сейчас мы с вами держимся за призвание всемирной евангелизации. 자, 다섯 번째는 세계복음화와 예수님의 재림입니다. Пятое– это всемирная евангелизация и второе пришествие Иисуса. 마태복음 24장 14절에 모든 민족에게 이 천국 복음이 증거될 것이며 그제야 끝이 올 것입니다. Матфея 24:14 говорится, что когда Евангелие Царствия будет проповедовано до края земли, тогда придет конец. 사도행전 1장 11절에는 하늘로 올라가신 예수님은 그때 다시 이 땅에 재림하실 것입니다. Деяние 1:11 говорится, что как Иисус возносился на небеса, таким же образом придет второй раз. 이렇게 다섯 가지가 성경의 줄거리입니다. Это есть 5 основных пунктов в содержании Библии, основная суть Библии. 제가 지금 몇 분 만에 창세기부터 요한계시록까지 요약 정리했습니다. Вот до этого вкратце я упорядочил всю Библию, начиная с книги Бытие до Откровения. 이 성경 전체를 볼 때 성경의 주인공은 예수 그리스도시고요. Когда вы смотрите на всю Библию в целом, тогда вы должны видеть, что главное действующее лицо всей Библии– это Иисус Христос. 성경의 주제는 예수 그리스도를 믿고 구원받는 것입니다. Основная тема Библии– это вера в Иисуса Христа и получение спасения. 요한복음 20장 31절에 이렇게 말씀합니다. От Иоанна 20:31 говорится, 성경을 기록한 목적은 예수께서 그리스도이심을 믿고 영원한 생명을 얻는 것이다. это цель написания Библии. Сие же написано, дабы вы уверовали, что Иисус есть Христос, Сын Божий, и веруя, имели жизнь во имя Его. 여러분이 성경을 어딜 읽든지
예수님이 그리스도라는 복음의 눈으로 본다면 하나님이 원하시는 가장 정확하게 성경을 볼 수 있을 것입니다. Поэтому в каком месте вы бы не посмотрели Библию, если вы будете смотреть с точки зрения Иисуса Христа, тогда вы сможете в точности уразуметь всю Библию. 자, 그럼 세 번째로 성경을 읽어야 하는 이유가 무엇일까요? Третье, зачем нам читать Библию? 그리스도만 확실히 알면 됐지 왜 성경을 평상시에 읽어야 될까요? Достаточно же просто правильно познать Христа. Зачем всю жизнь читать Библию? 그 이유에 대해서 디모데후서 3장 15절에서 17절에 잘 나와 있습니다. Об этом хорошо говорится в 2 Тимофею, в 3 главе. 디모데후서 3장 15절에 이렇게 말씀합니다. 2 Тимофею 3:15 говорится: 성경은 능히 너로 하여금 그리스도 예수 안에 있는 믿음으로 말미암아 구원에 이르는 지혜가 있게 하느니라. «Притом же ты с детства знаешь священные писания, которые могут умудрить тебя по спасению верою во Христа Иисуса». 성경은 구원에 이르는 지혜가 있게 하기 때문입니다. Библия содержит в себе мудрость во спасение. 성경을 통해 우리가 예수 그리스도를 믿고 구원받고요. Через Библию мы начинаем верить в Иисуса, получаем спасение. 우리의 체질과 우리의 삶도 점점 복음의 사람으로 성화되게 하는 비밀이기 때문에 성경을 읽는 것입니다. В Библии содержится тайна, чтобы утвердить нашу сущность, чтобы освящаться. Именно по этой причине мы должны читать Библию. 디모데후서 3장 16절에는 이렇게 말씀합니다. 2 Тимофея 3:16. 모든 성경은 하나님의 감동으로 된 것으로 교훈과 책망과 바르게 함과 의로 교육하기에 유익하니. Все Писание Бога духовенное, полезно для научения, для обличения, для исправления, для наставления в праведности. 성경은 우리를 바른 생활을 하도록 인도하기 때문에 성경을 읽어야 되는 겁니다. Библия ведет нас к правильной жизни, поэтому мы должны читать Библию. 성경을 읽지 않으면 복음은 믿지만 우리의 삶이 복음과 안 맞는 삶을 살아가게 됩니다. Если мы не будем читать Библию, то мы, конечно, будем верить в благую весть, но благая весть не будет соответствовать нашей жизни. 그러나 성경을 읽을수록 복음에 대한 믿음과 우리의 삶이 점점 맞아지게 되는 것입니다. Но чем больше, чем дальше мы будем читать Библию, тем больше у нас будет появляться вера в благую весть, и тогда благая весть и наша жизнь будут подходить, соответствовать друг другу. 디모데후서 3장 17절에는 이렇게 말씀합니다. 2 Тимофея 3:17. 이는 하나님의 사람으로 온전하게 하며 모든 선한 일을 행할 능력을 갖추게 하려 함이라. Да будет совершен Божий человек, ко всякому доброму делу приготовлен. 성경은 우리를 온전한 사람이 되게 합니다. Библия делает нас совершенными людьми. 그 말은 복음으로 더욱 각인되고 뿌리 내리고 체질되게 한다는 것이에요. Это говорит о том, что Библия помогает нам запечатлеть, укоренить, сделать своей сущностью благую весть. 그리고 성경은 선한 사역을 할 수 있는 능력을 갖추게 합니다. Также Библия помогает нам обрести силу для того, чтобы мы были приготовлены ко всякому доброму делу. 여러분이 다른 사람을 복음으로 살릴 수 있는 능력이 어디서 나오냐면 성경에서 나오는 것입니다. Откуда исходит сила, чтобы спасти других людей благой вестью? Эта сила исходит из Библии. 그러므로 그리스도 복음을 확실하게 믿고 붙잡은 전도자 여러분들은 성경 말씀을 읽으면서 복음을 풍성하게 누려야 되는 것입니다. И благовестники должны постоянно читать Библию, чтобы наслаждаться благой вестью. 이처럼 성경의 이유와 또 줄거리와 이유를 알고 성경과 조금 더 가까워지는 여러분 모두 되시기를 주님의 이름으로 축원합니다.
Именем Господа я благословляю, чтобы вы знали, что такое Библия, чтобы вы знали основную суть Библии, чтобы вы понимали причину, зачем читать Библию, и чтобы вы становились ближе к Божьему Слову, к Библии. 저의 장점이자 단점이 이게 말씀 전하는 게 길지가 않은 거거든요. Мой достаток или недостаток заключается в том, что я Слово Божье не передаю долго. 저희 교회에서 설교할 때도 보면 한 20분 하거든요. В церкви проповедь я тоже передаю где-то на протяжении 20 минут. 설교 준비를 쬐끔 하면 정리가 안 돼가지고 길게 설교하는데 기도 많이 하고 준비할수록 쓸데없는 얘기 빼니까 짧고 굵게 하는 스타일이 됩니다. Стиль моей передачи, проповеди заключается в том, что если я много готовлю, потом все упорядочиваю, получается потом еще больше запутанности. И поэтому я заранее готовлюсь, упорядочиваю, и поэтому вкратце все передаю. 여러분 이번 주에 이 말씀 들으면서 목사님이 대충 하는 게 아니라 기도 많이 하고 필요한 얘기만 하는구나 이렇게 붙잡았으면 좋겠습니다. И поэтому я желаю, чтобы вы понимали, что не то, что я передал вкратце все, но я передал самое основное, пребывая в молитве. 예, 기도하고 마치겠습니다. Помолимся и закончим. 하나님 우리를 구원해 주시고 또 성경 말씀을 우리가 붙잡게 하심을 감사드립니다. Бог, благодарим Тебя за то, что дал нам спасение, за то, что даешь нам возможность держаться за Библию. 하나님의 은혜로 깨달은 이 소중한 복음을 이제는 성경을 통해 풍성하게 누리게 하여 주시옵소서. По Божьей благодати Ты дал нам возможность понять благую весть, поэтому помоги нам наслаждаться в изобилии благой вестью. 성경 어디를 읽든지 예수가 그리스도라는 결론을 내리게 하여 주시옵소서. Где бы мы ни читали, в каком месте бы ни читали Библию, помоги нам всегда приходить к заключению Иисусом Христом. 예수 그리스도 이름으로 기도드립니다. 아멘. Молились именем Иисуса Христа. Аминь. 예, 12번째 시간 제목은 영적 치유입니다. Тема 12 лекции «Духовное исцеление». 자, 첫 번째로 실패가 계속 오는 이유가 무엇일까요? Первое. Почему постоянно продолжаются поражения? 누구나 실패할 수 있지만 삶 속에서 실패가 한 번이 아니라 계속 온다면 그것은 그럴 만한 이유가 있는 것입니다. С поражениями любой человек может столкнуться, но есть причина, почему в жизни определенных людей эти поражения продолжаются постоянно. 실패가 계속 오는 이유는 오직 그리스도가 아니기 때문이에요. Причина продолжающихся поражений это то, что не получается только Христос. 오직 그리스도가 아니면 사탄은 꺾이지 않고 오히려 계속 속입니다. А если не получается только Христос, тогда мы не можем сокрушить сатану, и поэтому еще больше приходит поражений. 그래서 사탄과의 싸움에서 이길 수 없는 것입니다. Это говорит о том, что мы просто не можем победить в борьбе с сатаной. 오직 그리스도가 아니면 자신과의 싸움에서도 이길 수가 없습니다. А если у нас не получается только Христос, то мы не можем победить в борьбе с самим собой. 갈라디아서 6장 8절에 이렇게 말씀합니다. Галатам 6:8 говорится: 자기의 육체를 위하여 심는 자는 육체로부터 썩어질 것을 거두고 성령을 위하여 심는 자는 성령으로부터 영생을 거두리라. «Сеющий в плоть свою от плоти пожнет тление, а сеющий в дух от духа пожнет жизнь вечную». 오직 그리스도가 되면 성령을 위하여 심고 영생을 거두지만 오직 그리스도가 되지 않으면 육체를 위하여 심고 썩어질 것을 거두게 되는 것입니다. Когда у нас будет получаться только Христос, тогда мы будем сеять в дух от духа и пожинать жизнь вечную. А если у нас не будет получаться только Христос, тогда мы будем сеять в плоть свою и будем пожинать от плоти только тление.
오직 그리스도가 아니면 우리의 환경과의 싸움도 이길 수가 없어요. Если у нас не будет получаться только Христос, мы не сможем победить также в окружающей обстановке. 마태복음 13장에 씨 뿌리는 비유에 네 가지의 밭이 나옵니다. Матфея 13 глава– это притча о сеятеле, и здесь говорится о 4 видах земли. 씨가 그대로 있다가 저녁에 새들이 와서 먹어버리는 길가가 있고요. Есть семя, которое падает у дороги, оно лежит на земле, а потом прилетают птицы и клюют это семя. 씨가 뿌리를 내렸지만 깊지가 않아서 얕아서 햇빛 아래 타버린 돌밭도 있고요. И также есть семя, которое падает в каменистую почву, то есть оно пускает корень, оно дает росток, но так как слабое, солнце его сжигает, и оно умирает. 또 씨가 뿌리를 내렸지만 가시들에 찔려 죽은 가시떨기도 있고요. И также говорится о семени, которое падает в тернии. То есть это семя, оно пускает корень, но его поглощает вот это терние. 씨가 뿌리를 내리고 잘 자라나서 30배, 60배, 100배 열매를 맺은 좋은 밭도 있습니다. И также говорится о семени, которое падает в добрую, в хорошую землю. Это семя падает в землю, пускает корень, хорошо растет и дает плод в 30, 60, 100 крат. 이 네 가지의 밭은 네 종류의 사람의 마음을 의미하고 씨는 복음을 의미합니다. И получается, что вот эти 4 вида земли символизируют, описывают 4 состояния души человека. А семя– это Божье Слово. 그래서 길가는 복음을 거부하고 받아들이지 않은 불신자입니다. Вот земля у дороги, это говорится про неверующих, которые отвергают Божье Слово, которые не хотят его принимать. Это неверующие люди. 돌밭과 가시떨기는 복음을 받아들였지만 오직 그리스도가 되지 못하니까 환경과의 싸움에서 진 신자를 말합니다. А про каменистую землю и про тернии это говорится про людей, которые приняли благую весть, но не верят и которые не могут ухватиться за только Христа и которые не могут победить в своих окружающих обстоятельствах, обстановке. 좋은 밭은 복음을 받아들이고 오직 그리스도가 돼서 환경과의 싸움에서 승리한 신자를 말합니다. И также дальше это добрая земля. Это говорится о людях, которые приняли благую весть, которые укоренились в ней, у которых получается только Христос, и которые побеждают в окружающей обстановке. 그래서 오직 그리스도가 되지 못하면 자신과의 싸움, 또 환경과의 싸움, 사탄과의 싸움에서 이기지 못합니다. Поэтому, если у нас не будет получаться только Христос, тогда мы не сможем победить в борьбе с собой, с сатаной и с окружающими обстоятельствами. 그래서 실패가 삶에서 계속되는 것입니다. И тогда поражения будут постоянно продолжаться. 그러나 오직 그리스도가 될 때 자신과의 싸움, 환경과의 싸움, 사탄과의 싸움에서 승리합니다. Но когда у нас будет получаться только Христос, тогда мы будем побеждать в борьбе с собой, с сатаной и с обстоятельствами. 그러면 삶의 반복되는 실패로부터 벗어나게 될 것입니다. И тогда мы освободимся от повторяющихся поражений. 자, 그러면 두 번째로 오직 그리스도가 되려면 어떻게 해야 될까요? А второе, чтобы получался только Христос, что мы должны сделать? 자, 세 가지를 여러분이 오늘 붙잡아야겠습니다. Желаю, чтобы вы ухватились сегодня за 3 момента. 첫째로 예배자가 될 때에 그리스도가 오직이 됩니다. Первое, когда вы будете поклоняться Богу, то есть станете поклонником, тогда у вас будет получаться только Христос. 히브리서 10장 25절에 이렇게 말씀합니다. А к Евреям 10:25 говорится:
모이기를 패하는 어떤 사람들의 습관과 같이 하지 말고 오직 권하여 그날이 가까움을 볼수록 더욱 그리하자. Не будем оставлять собрания своего, как есть у некоторых обычай, но будем увещевать друг друга, и тем более, чем более усматриваете приближение дня оного. 하나님은 예배를 통해서 복음으로 성화되게 하시기 때문에 예배 중심 될 때 오직 복음으로 변화되어 갈 것입니다. Бог освящает человека через богослужение, и поэтому только через богослужение Бог дает изменения. 그래서 나는 지금 아직 복음 체질이 안 된 것 같다고 생각해도 예배 중심으로 살아가는 자는 하나님이 오직 복음의 사람 되게 하실 겁니다. И, может быть, сейчас вы еще думаете, что у вас не евангельская сущность, поэтому сосредоточьтесь на богослужении, и тогда вы будете евангельским человеком. 자, 두 번째로 전도자가 될 때 그리스도가 오직이 됩니다. Второе, когда вы становитесь благовестником, тогда у вас получается только Христос. 시편 45편 17절에 이렇게 말씀합니다. Псалом 44:18. 내가 왕의 이름을 만세에 기억하게 하리니 그러므로 만민이 왕을 영원히 찬송하리로다. Сделаю имя Твое памятным в род и род, посему народы будут славить Тебя во веки и веки. 이 왕이 누구냐면 예수 그리스도거든요. Здесь говорится про кого? Про Иисуса Христа. 하나님은 전도를 통해서 복음으로 각인뿔이 체질되게 하시기 때문에 전도자의 삶을 살아가면 복음으로 각인되고 뿌리 내리고 체질될 것입니다. Через проповедование Бог запечатлевает, укореняет и делает своей сущностью благую весть. Поэтому, когда мы становимся благовестником, тогда благая весть запечатлевается, укореняется в нас и становится нашей сущностью. 자, 세 번째로 기도자가 될 때 그리스도가 오직됩니다. И третье, когда мы становимся людьми, которые молятся, то есть молящимися людьми, тогда у нас получается только Христос. 스가랴 4장 6절에 보면 힘으로 되지 아니하고 능력으로 되지 아니하고 오직 하나님의 영으로 된다 그랬습니다. Захария 4:6. Не воинством, не силою, но только Духом Божьим. 하나님은 기도 생활을 통해서 복음으로 치유하시기 때문에 기도하는 삶을 살 때 오직 그리스도로 치유가 될 것입니다. Через евангельскую жизнь Бог исцеляет благой вестью. 자, 이렇게 여러분들이 오직 그리스도가 되도록 예배자와 또 전도자와 기도자를 여러분이 언약으로 붙잡으시기 바랍니다. Для того, чтобы получался только Христос, я желаю, чтобы вы стали людьми, которые молятся, которые преподносят богослужение, и чтобы это стало для вас заветом. 자, 그러면 세 번째로 우리가 오직 그리스도가 되면 어떻게 되냐? И третье, что произойдет, когда у нас получится только Христос? 계속되던 실패에서 벗어나게 됩니다. Мы освободимся от продолжающихся поражений. 오직 그리스도가 되지 않을 때 실패의 연속 가운데 있었고 오직 그리스도 될 때마다 실패의 연속에서 벗어난 것이 이스라엘의 역사입니다. Если вы посмотрите на историю израильского народа, то вы увидите, что когда у них получался только Христос, они освобождались от продолжающихся поражений. А когда у них не получался только Христос, то они постоянно находились в этих повторяющихся поражениях. 이스라엘 민족이 애굽의 노예에서 해방되고 40년간 광야를 지나서 드디어 가나안 땅을 정복하게 되었습니다. Израильский народ освободился из рабства в Египте, потом на протяжении 40 лет жил в пустыне и в конце концов вошел в ханаанскую землю. 애굽의 노예로 있을 때나 광야에 있을 때는 가나안 땅만 들어가면 모든 문제가 해결되고 축복만 있을 거라고 생각했습니다. Израильский народ, находясь в египетском рабстве или находясь в пустыне, думал, что когда войдет в ханаанскую землю, тогда закончатся все проблемы.
그러나 가나안 땅을 정복한 것이 모든 문제가 끝난 것이 아니었습니다. Но когда завоевали Ханаан, оказалось, что не закончились еще проблемы. 그 땅에서 타락하게 되었고 그로 인해서 주변 나라와의 전쟁에서 고난을 겪었습니다. А когда пошли в Ханаанскую землю, пришли там к грехопадению, и все окружающие страны начали атаковать Израиль. 고통 속에서 다시 하나님께 회개하여 고난에서 하나님의 구원을 받았습니다. А потом начали страдать, потом покаялись. В этих страданиях Бог опять дал им спасение. 그러나 또다시 타락하고 또 그로 인해서 고난을 겪는 이 반복된 역사를 겪었습니다. А потом опять начали страдать, потом опять начали каяться. То есть в Израиле была такая повторяющаяся история страданий. 그 역사가 바로 사사기입니다. А об этой истории израильского народа говорится в книге Судей. 왜 그들은 가나안 땅을 정복했지만 이렇게 반복되는 타락과 반복되는 고난 속에 있었을까요? А как вы думаете, почему Израиль, несмотря на то, что вошел в Ханаан, находился в таких повторяющихся, продолжающихся страданиях? 그 이유가 사사기서 마지막 문구인 사사기 21장 25절에 나와 있습니다. Об этом хорошо говорится в заключительной главе книги Судей, это 21-25. 그때에 이스라엘의 왕이 없으므로 사람들이 각기 자기의 소견에 옳은 대로 행하였더라. Говорится, что в те дни не было царя у Израиля, каждый делал то, что ему казалось справедливым. 그리스도가 왕이 되지 못하고 자기가 왕이었기 때문입니다. Почему так происходило? Потому что не Христос был их царем, а они сами были своим царем. 오직 그리스도가 되지 못해서 실패가 계속 온 것입니다. Потому что не получался только Христос, поэтому продолжались постоянные страдания, поражения. 이러한 반복되는 역사가 마쳤을 때가 언제냐면 사무엘상 7장에 나오는 사무엘 선지자를 통한 미스바 운동입니다. И когда пришел конец этим повторяющимся страданиям, когда в 1 Царств 7:1-13 Самуил начал движение Массифы, 이스라엘 백성이 회개하고 우상을 버리고 오직 그리스도를 회복할 때 비로소 사사기의 계속된 실패에서 벗어나게 된 것입니다. когда покаялись, когда выбросили всех своих идолов, сосредоточились только на Христе, освободились от продолжающихся поражений. 왜 이스라엘 역사 속에서 애굽의 노예로 또 바벨론의 포로로 로마의 속국으로 또 유랑민으로 방랑을 한 것일까요? Как вы думаете, почему израильский народ попадал то в египетское рабство, то в вавилонский плен, то в римскую колонию? Почему израильский народ постоянно скитался? 이유가 다 똑같은데 오직 그리스도가 되지 않아서 그런 거예요. Причина одинаковая, потому что не получался только Христос. 이러한 이스라엘 역사에서 벗어난 자들이 있었습니다. Были люди, которые освободились от такой истории Израиля. 사도행전 1장 1절, 3절, 8절에 그리스도 하나님 나라 오직 성령의 언약을 붙잡은 로마서 16장 사람들입니다. Это люди, о которых говорится в послании к римлянам в 16 главе. Это люди, которые держались за Деяния 1, только Христос, Деяния 1:3, Божье Царство, Деяния 1:8, Святой Дух. 그들은 로마의 속국이 아니라 로마 복음화의 주역이 되었습니다. Все эти личности не находились в римской колонии, но все они стали главными героями евангелизации Рима. 사단은 지금도 구원받은 우리를 이스라엘 백성들처럼 세상의 노예, 포로, 속국으로 살아가게 합니다. Вот сатана сейчас искушает всех спасенных и делает так, чтобы жили в рабстве, плене, в колонии этого мира. 그러나 여러분은 세상의 노예, 포로, 속국이 아니라
세상을 살리는 주역이 되도록 로마서 16장 사람들이 붙잡은 언약을 붙잡기 바랍니다. Но я желаю, чтобы вы не были в рабстве, в плену, в колонии этого Рима, но чтобы, подобно героям 16 главы к римлянам, вы взялись за завет и одерживали победу. 그 언약이 성경의 핵심이자 복음의 내용인 그리스도와 하나님 나라와 오직 성령이에요. А этот завет есть ядро всей Библии. Это есть Деяния 1, 3, 8. Это Христос, Божие Царство, переполнение Святым Духом. 이 언약을 붙잡고 예배 승리하는 예배자가 되시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы взялись за этот завет, чтобы вы были поклонниками, которые побеждают на богослужении. 이 언약을 붙잡고 전도자의 삶을 살아가는 전도자가 되시기 바랍니다. Желаю, чтобы вы были благовестниками, которые, взявшись за этот завет, живут жизнью благовестника. 그리고 이 언약 붙잡고 기도하며 성령 충만 얻는 기도자가 되시기 바랍니다. Желаю, чтобы вы были молящимися людьми, которые пребывают в молитве, держась за этот завет. 하나님은 여러분 오직 그리스도의 사람 되게 하실 겁니다. А Бог непременно сделает вас людьми только Христа. 여러분은 자신과의 싸움에서 승리하고 환경과의 싸움에서 승리하고 사단과의 싸움에서 승리하게 될 것입니다. И тогда вы непременно победите в борьбе с самим собой, с сатаной и с обстоятельствами. 이렇게 성경의 역사를 보면서 하나님이 원하시는 오직 복음의 전도자 모두 되시기를 주님의 이름으로 축원합니다. Именем Господа я благословляю вас, чтобы вы посмотрели на историю Библии и стали благовестниками, которые держатся за только Христа. 자, 이렇게 수요일부터 이 시간까지 우리 새 생명 새 생활의 중요한 부분은 빠짐없이 다 전달했습니다. Начиная со среды по сегодняшний день, все в точности я без, то есть все полное содержание новой жизни передал вам. 예, 성경과 신학을 복음으로 좀 더 이해하고 붙잡는 시간이 되었었으면 좋겠습니다. Было бы неплохо, чтобы с точки зрения благой вести вы еще глубже понимали Библию и теологию. 이번 학기 남은 주간들도 잘 인도받으시고 또 다음 학기에 다른 과목으로 또 뵙도록 하겠습니다. Я желаю, чтобы до окончания этого семестра вы получали водительство Святого Духа, и в следующем семестре мы увидимся с вами и будем проходить другой, новый предмет. 예, 제가 기도하고 마치도록 하겠습니다. Помолимся и закончим. 하나님 아버지 새 생명 새 생활을 통해서 복음을 더 풍성하게 이해하고 붙잡게 하심을 감사드립니다. Бог, благодарим Тебя за то, что через новую жизнь Ты еще глубже дал нам возможность познать и ухватиться за благую весть. 복음의 눈으로 성경을 볼 수 있는 눈을 열어 주옵시고 Помоги нам открыть духовные глаза, чтобы мы смотрели на Библию с евангельской точки зрения. 복음으로 교회와 현장을 살리는 목회자 또 전도자 모두 되게 하여 주옵소서. Благослови всех пасторов, лидеров простых верующих, чтобы спасали места действия и церкви благой вестью. 예수 그리스도 이름으로 기도드립니다. 아멘. Молились именем Иисуса Христа. Аминь.